Всем привет, и вы на канале Happy Girl, и сегодня я снимаю видео, что я беру с собой на море. Я еду 10 числа в Бердянск. Итак, поехали. Начнем с вещей, и вещей я беру, не знаю, даже много-немного, так, по среднему. Вот, все вещи, которые я беру. И беру с собой два купальника, в этом, два купальника беру. И начнем, наверное, не с вещей. Я возьму с собой наушники, вот такие вот маленькие. Они вообще шнурные, такой маленький, я не знаю почему, но они очень громкие, очень удобные. И это наушники фирмы Samsung. Плохо видно, не видно, я не знаю. Ну вот их я беру с собой. И, собственно, беру с собой свое зарядное, вот такое вот у меня зарядное, зеленое. Вот. И беру также сумку, я не знаю, вот эту или мне сумку взять, либо вот эту. Либо вот этот вот рюкзачок взять, либо вот эту вот сумочку. И, скорее всего, я возьму вот эту вот сумочку, она как бы поновее, чем вот этот рюкзачок. В этой сумке очень много отдельчиков. Очень много отдельчиков. Она не очень широкая, у нее вот. Тут тоже много отдельчиков. Вот тут на замочке, куда можно денежку положить. А вот тут все косметичка, там такое. Вот такую вот я возьму. А рюкзак я, наверное, брать с собой не буду. Поэтому уберем его в сторону. Возьму вот эту вот сумочку. В ней будет, наверное, лежать вот эти принадлежности. Может, возьму с собой палку, может, не буду брать. А может, ну, конечно же, возьму с собой телефон и положу все это сюда. Можно сумку, которая будет поближе. А чемодан он будет в багажнике. Итак, поехали. Итак, что возьму из косметики? Из косметики я практически вообще ничего не беру. Это помада и один крем. Помады. Начнем. Я беру все бесцветные помады. Это вот такая вот помада, она бесцветная. Даже цвета не бывает. Просто представим, крылья расправим, птицами улетим. Бесцветная поменяем, мы никогда не активируем сил. Не пахнет ничем. Вот эта помадка, она вот такая, тоже бесцветная, но она без... Она бесцветная, но с вот таким вот красненьким оттенком и пахнет гранатой. Всем известная вот такая вот помадка. Очень вкусно пахнет. Беру ее с собой, клачем ее вручную. Беру с собой блеск. Он у меня уже кончается. Тоже очень вкусно пахнет он. И последнее, что я с собой беру из косметики, это вот такой вот крем. Это айс-крем. И это крем с клубничкой. Вот такой вот. Сейчас я вам покажу. У меня есть такой же, только желтенький крем. Такой же. Я сейчас вам покажу и посмотрю. Может, я желтый возьму, может, этот. Ой, итак, продолжим. Возьмем вот эти два крема. Тоже написано здесь айс-крем и здесь айс-крем. Но они разные. Совсем разные. Ой. Он желтенький. Они точно такие же, не застывшие. Нет, показалось, думала, застыли. Нет, они очень такие мягкие на ощупь. Они мажутся хорошо. Промазывают. Это на лицо мазать. Для лица крем. Блин, я люблю и этот крем, запах. У них даже крышечка пахнет, поэтому крышечку можно понюхать, и крышечка сама пахнет, да. Мне нравится и тот, но я еще подумаю, может возьму два, а может возьму один. Поэтому отложим. И возьму духи. Вот такие вот духи Альфон. Давайте вам покажу. Вот такие вот iPhone. Вот. Сюда вот нажимаешь, вот так. Вот так. И они выпрыскивают духи. Очень пахнут сильно. Вот такие. С собой в духи возьму, они в такой вот чехольчике. Вот такие вот. Тоже очень вкусно пахнут, но обычные. Я не люблю слишком сладкие духи. Не люблю сильно сладкие.
У меня тут муха завелась, она летает, и мне это уже чуть-чуть поднадоело. А теперь, наконец-то, переходим к вещам. И что я возьму с собой, которая одета сейчас на мне, это я возьму вот эти вот шорты, чтобы ходить на пляж. Они с ракушками, с медузами тут. Ну, их возьму я с собой, короче. Потом возьму вот это, в чем я поеду. Поеду я вот в таких вот джинсах рваных. У них такие выходят, вылазят карманы. И возьму с собой также вот эту вот маечку. Это я в этом поеду. И сзади у нее спина в сеточку такой. Вот. Это я не буду даже слаживать, потому что это нам еще погладить потом надо будет. Купальник. Вот. Такой вот. Это трусы, они розовые. Вот этот купальник розовенький у меня. Вот он. Вот тут такие всякие рисуночки, цветочки. Ну, он мне тоже очень нравится, он красивенький. И еще один купальничек. Это вот такой вот голубенький. Вот. Ой, собаки гавкают, что-то там. Потом вот такие вот штаны. Ну вот, в принципе, вот такие вот трусики голубенькие. Тоже один у меня розовый купальник, а один вот такой вот голубой с белым. Мне нравятся эти купальники. Берем их. И потом также идет здесь нижнее белье. Тоже уберем его сразу. И потом я взяла на всякий случай носки. Так как, кто не знает, я ношу тапки. И чтобы не носить тапки там, я одену вот такие вот носки-чешки. Они кажутся малыми, но нет, это просто носки-чешки. Они специально сделаны, чтобы из-за кроссовок они не выглядывали или из-за чего-нибудь еще. Возьму вот такие вот желтые. Такие вот желтые. И вот такие вот обычные белые. Вот их возьму. Начнем, наверное, снизу. Переверну сразу вот так вот. С собой беру я вот такие вот синие штаны в обтяжку Adidas. Может, видео будет на 2 части, я еще сама не знаю. Если будет холодно, то также я возьму вот такую вот кофту оранжевую. Там нарисован леопард. Вот, леопард нарисован. Не буду ее выворачивать. Тут все вывернуто такое. Вот такая вот накидочка. Накидка как джакетик вот такой вот. Тоже с Микки Маусом. Я люблю всякие с Микки Маусом. Все-все-все с Микки Маусом. Поэтому часть вещей вы увидите с Микки Маусом. Вот эта вот кофточка под вот этот Микки Маус. Она у меня новая. Даже вот тут бирка есть. Вот такой вот Микки Маусик. Беру в сторонку, потому что мешается. Плохо видно. Вот такие вот лосины черные. Они такие очень хорошего качества. Это как бриджи даже. Не лосины. Ну, они очень сочетаются под разные кофты. Это кофта из Венгрии. Нам привезли ее наши друзья. Вот такая вот кофта. Ever Upster High, если я не ошибаюсь. Ну да, тут. Это привезли, как я уже сказала, с Венгрии. Вот такая вот футболка, майка, извиняюсь. Майка с Микки Маусом. Люблю ее носить под рваные штаны. Ой, под рваные шорты. Очень красиво сочетается вообще вот так. Вот. Потом вот такие вот, вот такие вот. Вот такой вот топик. Тоже с Адидасом. Ой, минутку. Извините, там меня просто зовут гулять на улицу мои друзья. Так, вот такая вот майка, это чтобы ходить дома. Она не очень чистенькая, конечно. Там пятна даже, которые не выстирываются. Вот. Потом вот такая вот майка с розочкой. Очень мне она нравится. Она свободненькая. Я пойду с ней на пляж буду ходить. Видео с Бердянска обязательно будут выходить. Так что смотрите. Вот такие вот шорты. Тоже для того, чтобы ходить дома. Майка вот такая. Чтобы можно ходить возле дома, можно ходить на пляж. Это майка из Анапы. Это моя любимая маечка. Футболка, то есть.
Обожаю эту футболку. Вот такая вот майка. Беленькая, тоже очень красиво сочетается под разные шорты. Помните, я вам показывала черные шорты? Не шорты, а лосины такие. Это они будут подходить под вот эту вот кофту. Они очень крутые. Круто подходят под вот эту вот кофту. Вот такая вот кофта. С Микки Маусом. Я ее беру с собой, да, потому что она очень красивая. Она, сама по себе она мне даже нравится. Что-то я не так сложила. Итак, продолжим. Потом беру также я с собой вот такие вот обычные шорты. Сзади у них, куда вставлять ремень, вот такие вот губки. И также вот такое вот платьечко. Оно вот сделано не чтобы вот так вот было, а на плечике. Вот на плечи вот так. Очень красивое, мне оно очень нравится. И я его беру с собой, потому что если куда-то пойти гулять, для фотографий красивых оно очень подойдет. И новый мой костюмчик, это вот такие вот шорты с цветком. И такая же кофта с цветочком. Потом вот такая вот кофта с открытой спиной. Вы ее будете замечать в моих влогах. И вот такая вот очень моя любимая майка. Это с надписью Hollywood, типа Голливуд. Hollywood. Моя самая любимая майка. Это все вещи, которые я буду брать с собой. Ну вот и все, это все вещи, которые я буду брать с собой на море. Ждите небольших влогов из Бердянска. Ставьте пальчики вверх, пишите внизу комментарии и пишите, какие видео мне еще снять, на какую тему. Я вас очень всех люблю. Пока-пока!